Приветствую вас на канале История, Геральдика и Вексилология. Сегодня свой обзор я посвящаю гербу Белоозерска. Белоозерск в город в Березовском районе Брестской области Беларуси. Город основан в 1958 году. Герб Белоозерска является официальным символом. Современный герб был зарегистрирован в гербовом матрикуле Республики Беларусь 11 ноября 1998 года. Герб представляет собой варяжский щит, в голубом поле которого изображены серебряный лук с 3 стрелами-наконечниками вверх, центральная из которых расположена прямо, 2 другие с изломом, на тетиву лука положены крестом. Снизу серебряный полумесяц с рогами вверх. Основным источником при создании нового городского герба зачастую является история города, а если город молодой, то история его окрестностей. Такой принцип главенствовал при создании герба Белоозерска. Белоозерск возник в 1958 году на месте деревни Нивки, Березовского района, в связи со строительством здесь Березовской ГРЭС. Сюда были проведены железные и шоссейные дороги. Сегодня Белоозерск – это молодой развивающийся город энергетиков. Здесь действует электромеханический завод и другие предприятия социально-бытового назначения. В международной эмблематике символ электричества является перекрещенной молнией. Иногда они изображаются с оперением на конце в виде стрел. Довольно часто используются силовыми ведомствами в качестве геральдических знаков, эмблем, шевронов, нагрудных знаков. Перекрещенные серебряные стрелы в гербе Белоозерска лежат на натянутой тетиве лука того же металла. Лук со стрелой, направленной вверх, в голубом поле – это исторический герб областного центра города Бреста. Этим элементом белоозерский геральдический знак перекликается с другими территориальными гербами области. Серебряный полумесяц в нижней части герба с определенной вероятностью можно связывать с частновладельческой геральдикой. Неподалеку от Белоозерска находится озеро Черное, а на берегу расположена деревня Новые Пески, нынче деревня Пески. В прошлом родовое гнездо известного российского дворянского рода Пусловских. Среди его представителей были предприниматели, меценаты, филантропы, наиболее известные в Войцах, Адам Титус, Франтишек, Ксаверий, родились в Песках. Так Войцах занимался предпринимательством. Строил дороги, мельницы, винокурни, предприятия по выпуску бумаги, железа, сукна, скипидара, смол. Впервые в Беларуси применил паровые двигатели. С 1831 года Войцах стал председателем Виленского благотворительного общества. Он построил костелы в Ольшеве, Телеханах и других местах, дворцы в Альбертине и Песках. Пусловские владели гербом Шейлика, история владения которым начинается с 15 столетия. В польских и российских изданиях по геральдике он написан следующим образом. В красном поле золотой полумесяц, рогами обращенный вверх. И из середины его выходит золотой крест. Нашлемник состоит из павлиньих перьев. Серебряный полумесяц в гербе Белоозерска – своеобразная дань бывшим владельцам, близ лежащего имения, много сделавшим для процветания родного края. Предложенный Государственным комитетом по архивам и делопроизводству, проект герба учрежден решением Белоозерского городского совета депутатов 28 сентября 1998 года. Положение о гербе утверждено решением Белоозерского горисполкома 27 октября 1998 года. Что касается символизма герба, то стрела в геральдике олицетворяет готовность к отражению агрессии. Полумесяц – своеобразная дань бывшим владельцам близлежащего имения. Синий цвет символизирует красоту и величие. Белый цвет обозначает чистоту помыслов и мир. Всем спасибо за внимание. Если вам понравилось данное видео, то не поленитесь поддержать его лайком и подпиской на канал. До скорых встреч!